коллеги. Отрадно отметить, что мы традиционно проводим сейчас круглые столы по различной тематике. Условно это плюс нашему центру патриотического воспитания, который готовит это на самом высоком уровне. Я думаю, многие из вас здесь участвовали, подтвердят это. Сегодня мы проводим очередной круглый стол с интересной темой. Мы знаем, что нравится нам или нет, история развивается, цивилизация развивается, происходит глобализация, развитие производств, человечество идет вперед, но, к сожалению, при этом страдает планета, страдает природа, страдает экология. Мы тоже все об этом прекрасно знаем. И мы знаем о том, что многие вещи именно в экологии зависят от нас самих, от того неравнодушия, от того, конечно, в итоге патриотизма, который по логике мы должны получать с молоком матери. Мы с детства должны понимать, какое у нас отношение должно быть к родной земле, к природе, к экологии. Поэтому, безусловно, тема очень интересная, тема очень важная. Федор Иванович мне подарил книгу, здесь основной докладчик, да, которая многое говорит одно майбутнее. Вот твое майбутнее – земля Запорожья. Это говорит вот в этом названии, многое сказано именно по той теме, которую мы обсуждаем, что от нас зависит очень многое. От того, как мы, молодое поколение, вы молодое поколение, мы старшее поколение, как к этому относимся, вот так на той земле мы будем и жить. Поэтому я вас приветствую, всех участников, желаю плодотворного труда, плодотворной работы. Мы всегда, я имею в виду депутатский корпус, приветствуем такие круглые столы, приветствуем это общение. Не буду занимать у модератора драгоценное время. Нам интереснее послушать вас, увидеть ваши...